Всем привет! Меня зовут Дима, и сегодня я расскажу, как настроить выгрузку новых лидов из Facebook в Slack. Это нужно, чтобы в автоматическом режиме передавать новые лиды из Facebook в другие системы. Например, вы сможете получать в Slack на конкретного пользователя уведомления о появлении нового лида. Удобно хранить их, обрабатывать и всячески взаимодействовать с ними в дальнейшем. А теперь давайте перейдем к настройке. Для начала необходимо создать новую связь. Далее необходимо выбрать систему источника данных Facebook. Теперь необходимо указать действие. Если вы хотите получать данные по новым лидам, выбираем соответствующее действие «Загрузить лиды». На этом этапе вам необходимо подключить ваш аккаунт Facebook к системе Apex Drive. В этом окне указываем логин и пароль личного кабинета Facebook. Далее переходим к дополнительным настройкам. На этом этапе вы можете отметить галочками необходимые рекламные страницы, по которым вы хотите получать новые лиды. Если после подключения вашего аккаунта Facebook к Apex Drive у вас появится новая рекламная страница, вам необходимо будет через инкогнито в браузере повторить ваше подключение в Facebook и на этом этапе отметить нужную страницу галочкой. Я рекомендую отмечать галочкой сразу все рекламные страницы, для того чтобы иметь возможность в будущем с ними работать. Все галочки доступа оставляем включенными. Когда подключенный логин отобразился в списке «Активные аккаунты», выбираем его и кликаем «Продолжить». На этом этапе вам необходимо выбрать страницу и формы, по которым вы хотите получать новые лиды. Если вы хотите получать лиды сразу по всем формам, оставляем «Да, подключать все текущие и новые формы». Если же вы хотите получать лиды по каким-то конкретным формам, выбираем в списке «Нет, настроить формы индивидуально» и отмечаем нужные формы галочкой. На этом этапе вы можете настроить фильтр данных. В данном случае в этом необходимости нет, поэтому просто кликаем «Продолжить». Теперь вы видите данные по одному из ваших лидов. Если на этом этапе данных нет или отображаются тестовые данные Apex Drive по лиду, вам необходимо дождаться реального лида или сгенерировать тестовый лид через рекламный кабинет Facebook вручную. После того, как этот лид появится на этом этапе, кликаем «Далее». На этом настройка источника данных Facebook успешно завершена. Теперь необходимо перейти к настройке приема данных. В качестве системы приема данных выбираем Slack. Далее необходимо выбрать действие. Отправка сообщений пользователю. На этом этапе вам необходимо подключить ваш аккаунт Slack к системе Apex Drive. Для начала необходимо указать домен вашего Slack. Далее вам необходимо пройти авторизацию через логин и пароль или воспользоваться авторизацией Google, если вы проводили регистрацию через него. Именно так я и сделаю. Указываем логин и пароль личного кабинета Google. На этом этапе вам необходимо предоставить разрешение Apex Drive на работу с вашим аккаунтом Slack. Когда подключенный логин отобразился в списке «Активные аккаунты», выбираем его и кликаем «Продолжить». На этом этапе вам необходимо выбрать пользователя, который будет получать уведомления о новых лидах. Далее вам необходимо составить сообщение, которое будет приходить при каждом новом лиде. В это поле вы можете назначать переменные из Facebook. Для того, чтобы это сделать, кликните в поле и выберите переменную из выпадающего списка. Обратите внимание, вы можете использовать не только переменные, но и прописывать значения вручную. Для того, чтобы перейти на следующую строку, используйте Enter. Когда все необходимые переменные назначены, кликаем «Продолжить».
На этом этапе вы видите пример данных, которые будут отправляться выбранному пользователю при каждом новом лиде из Facebook. Если вас что-то не устраивает, кликните «Редактировать» и вернитесь на шаг назад. Для того, чтобы проверить корректность настройки, кликаем «Отправить тестовые данные в Slack». После успешной отправки переходим в Slack и проверяем результат. Если вас все устраивает, возвращаемся в систему Apex Drive и продолжаем настройку. На этом настройка приема данных Slack успешно завершена. Теперь необходимо включить автообновление и выбрать интервал срабатывания связи, например, 1 раз в 5 минут. На этом все. Желаю вам успешных настроек интеграции и удачи!